привет! Сегодня будем избавляться от скрипа тормозов. Задомкратил машину. Все, колесо свободно вращается, но забыл открутить, ослабить одну гайку. Это что, теперь обратно что ли опускать? А нет, есть выход. Если неохота обратно опускать, берем. Вот такую палку. Упираем в тормоз и сиденье двигаем, если у вас электрическое. Все, тормоз зажали, спокойно откручиваем гайку. Головкой на 14 и ключом, придерживая ключом на 17, откручиваем верхний болт тормозного суппорта. В основном скрипят передние колодки. Будем с ними пробовать разбираться. Достаточно открутить один верхний болт, и мы можем освободить колодки. Просто убираем суппорт вниз. Нижний можно не откручивать болт. Вот так вот. Все, освободили. Держится на нижнем. Снимаем колодки. Снимаем пружины. Сначала аккуратненько. Что-то тут ржавчиной покрылось. Надо, наверное, обработать чем-то. Где-то есть антиржавчина. И вынимаем колодочки. Они у меня новые. Сказали, что оригинальные. Но скрипят. Просто ужасно. Вот, сняли. Здесь мы видим центральную проточку. Тоже антискрипную. И вот здесь вот у нас есть такой небольшой завал. Тоже как бы спасает от скрипа. Но нам это, вероятно, не помогло. Значит, что мы будем делать? У меня есть... Так, что у меня есть? У меня есть вот такая сеточка самоклеющаяся. Это мне дали с задними колодками, а я их поставлю ее на переднюю. Из чего она сделана, даже не знаю, с капрона, может, какого-нибудь. Здесь есть инструкция. Так. Все смазать высокотемпературной смазкой. Заднюю пластину, зажимные скобы и возможные места контакта металла к металлу. Вот так вот она вырезается. И на колодку наклеивается. Вот ее наклеим, посмотрим, что будет. Вообще еще можно, конечно, вот эту фаску снять. Ну, я как бы это не рекомендуется. Сократите срок службы колодок, но тоже помогает против скрипа. Еще скрип происходит из-за нагревания самого диска. Ну и из-за износа самого диска. Вот у меня вентилируемые диски. А нагревается он почему? Потому что, возможно, зажато ступица, он нагревается и начинает, когда колодки соприкасаются и вибрируют, происходит вот этот как раз скрип. Скрипит из износа самого диска. Его можно проточить или заменить на новый. Мы это делать не будем, мы попробуем вот избавиться от скрипа с помощью вот этой смазкой всех элементов, высокотемпературной смазкой, такой специальной, серенькой. Где-то она у меня тут была, где, куда я делал, не помню. Сейчас посмотрим. А вот он, тоже дали вместе с задними колодками вот такой пакетик со смазкой. Колодки вот такие были задние. 1300 или 1200 стоит, а передние 1800. Ну, сейчас вырежем и проложим это все дело. Лишнее обрезал вокруг, снимаем. Тут вот показаны места, где надо смазывать высокотемпературной смазкой. Вот эти. И вот здесь посередине сейчас намажем. Вот, выдаем, чтобы хватило еще на вторую колодку. И все это дело намажем. Надеюсь, поможет.
Вот таким образом. Вот так вот это выглядит. Вот промазали вот это место и вот эти места соприкосновения. Все места соприкосновения с металлом. Соответственно, сделали вторую колодку. Здесь у нас две пластины. Идет еще вот такая, которая ближе к нам колодка. Ставим пластину. Все смазали. Здесь, там. Ставим на место. Устанавливаем на место. Вот эти все скобы обязательно должны у вас присутствовать. Попутно смотрим пыльники, чтобы они свободно ходили туда-сюда, чтобы не была смазка. Там тоже специальная смазка для суппортов белого цвета. Продается маленький пакетик, 100 рублей у нас. Все, ставим на место пружины. Ну, вторую тоже. Но я их недавно проверял, они у меня нормально, все рабочие. Ставим обратно пружины. И надеемся, что у нас все будет хорошо. Одну пружину ставим, придерживаем, вот он, разводящий, и вторую. Ну и все. Основные проблемы рассказал, что тут может быть, из-за чего скрип. Так что такое видео, ребята. Спасибо за просмотр. Пока-пока. Сейчас будем делать второе колесо. Ocean,